Доброго дня, дорогие друзья! Сегодня я бы хотела продолжить тему под ключик. Я думаю, это видео многие ждали. Тема достаточно злободневная, и многим эти видео нужны как никогда. Но перед тем, как мы начнем, я хотела бы сказать, что я очень рада за всех ребят, которые просмотрели предыдущий ролик про подключки, которые поняли, что именно я пытаюсь донести, о чем именно я говорю, и у них начало получаться все. Они начали делать все те вещи, про которые я говорила, и у них начало получаться. Отключать подключки, кто-то избавился от боли в спине, кто-то начал избавляться от сущности, кто-то даже начал видеть тонкий план. И, ребят, я очень сильно за вас рада, за каждого человека, который смог добиться этих высот и вершин, и вы большие, огромные молодцы. Кто же пока что не до конца понял, как, что и почему делается, ничего страшного. Ребята, значит, где-то вы еще не готовы, все будет. Самое главное – это ваша воля и мотивация. Ну а в этом видео я хотела бы поднять тему вычеток и всего с ними связанного. Ну, также не только вычеток, но и разных других кодировок, да, с которыми мы сталкиваемся. Это всевозможные и молитвы, и наговоры, и непонятные шепотки и прочее. Что это такое, что оно из себя представляет и почему ничего из этого читать категорически нельзя. Помните, в прошлом видео я говорила о том, что мы здесь очень много передаем кому-то в пользование свое здоровье, свое финансовое положение, свою жизнь в целом, судьбу, да. Также кому-то там передаем управление своей реальностью, свое намерение, считай, там кому-то тоже передаем. Вообще очень много, то есть люди фактически передают всю свою жизнь под контроль кому-то там, непонятно кому. Почему непонятно кому? Потому что фактически никто не видит, кто находится на том конце провода. Мало того, люди сами добровольно соглашаются. Я уже говорила о том, что здесь все строится по принципу свободной воли, кто бы что ни говорил, но если вам кажется, что нет, я на это не соглашался, нет, ни за что там я вот такого никому там не разрешал и прочего, ребята, вас просто обманом, большим, огромнейшим обманом заставляют все это передавать, все это добровольно делать и на все соглашаться. То есть вы сами не понимаете то, когда вы на что подписываетесь. И вот всякие вот эти вычетки, всякие шепотки, всякие молитвы, всякие там вычетки на финансы, там, на здоровье, на еще что-то, на те же самые вот эти вот сейчас очень-очень много всяческих вычеток, якобы на отключение подключек, про них это вообще отдельный разговор. Про избавление от эгрегоров, там какие-то вычетки, да, еще что-то. И очень-очень много этого всего, и оно сейчас колоссальной популярностью пользуется. И, к сожалению, люди это читают. Почему, к сожалению? Ребята, я хочу, чтобы вы поняли, все вот это вот, все вот эти вычетки, все вот эти молитвы, все это контракты. Вот, чтобы вы понимали. И перед тем, как вы начнете там чего-то кричать, я хочу вот донести до вас. В большинстве своем вот такие все вычетки, вот эти вот все штуки, они содержат под собой в тексте, подтекст. То есть, когда вы читаете, вам кажется, что там все чин по чину, там все красиво, там все замечательно. Ну, я же там ничего такого не читаю, то есть все замечательно. Я прошу непонятно кого, чтобы он взял контроль надо мной, над моим телом, над моим здоровьем, над моей намерением, сделал со мной непонятно что, какие-то энергии в меня влил, что-то там непонятное со мной, значит, провернул. И вам кажется, что вы обращаетесь к каким-то хорошим силам. Вот в большинстве своем все вот эти вычетки, если вы возьмете их, да, 99,9% из них
состоят из слов, что я прошу непонятно кого, какой-то высший дух, какого-то там, какие-то там высшие силы, каких-то там богов, кого-то там еще, непонятно кого, я прошу там, помогите мне, зайдите в меня, возьмите мою волю, возьмите меня полностью, значит, там все, что хотите со мной делайте. Вам кажется, что это не так, что там не то написано, но на самом деле вы просите непонятно кого, непонятно что с вами делать. Я говорила много раз, ребята, вы должны сами изъявлять свою волю, вы должны сами говорить, я так сказал, я так хочу, это моя воля. Все должны покинуть мое энергетическое пространство, да, не кто-то там, помоги мне, вас приучают быть слабыми, вас здесь приучили к тому, что вы сами ничего не можете, должен кто-то там, какой-то Петя, Вася, какая-то там высшая сила непонятная, да, с рептильными генами, чего-то там за вас сделать. А вы сами ничего не можете. И вот в этом самая ошибка, потому что люди на вот это вот покупаются. Они реально продолжают верить в то, что им нужен кто-то там. Для того, чтобы что-то с ними хорошее произошло. Для того, чтобы очистилось их энергетическое пространство. Что кто-то там сможет оторвать эти подключки лучше. Ребята, если вам кажется, что вот эти вот вычетки, они действительно помогают, то я вам могу сказать на своем опыте определенном, да, знаете, в лучшем случае ничего не случится. В лучшем случае. Потому что реально избавить вас от каких-то подключек, они не отключат. В лучшем случае они вам еще подключат какие-то подключки. В лучшем случае. В лучшем случае оно с вас еще покачает энергию, этот контракт, да, потому что это контракты. Хотите вы этого или нет, нравится вам это или нет. Мое дело предупредить, читать это, не читать, решайте сами, но мое дело предупредить. В лучшем случае оно подцепит вам еще какую-то подключку и будет кушать с вас энергию. В худшем случае, вы лишитесь части своей души, и в худшем случае это будет одержимость и подселение. Если вам сейчас кажется, что я шучу или я несу какой-то бред, знаете, расскажите это тем людям, которые, почитав вот такие вот вычетки, потом находятся с подселением внутри и не знают, годами не знают, как от этого избавиться. У которых была жизнь до и после. И я таких людей, к сожалению, знаю. И ни одного, и ни двух. Поэтому 10 раз подумайте перед тем, как что-то читать. 10 раз подумайте перед тем, как какой-то текст, какой-то непонятную вот эту вот там, ой, великая там какая-то текст для отключения подключек, ой, великая какая-то там штука для того, чтобы вот у меня здоровье восстановилось, чтобы там финансы у меня там выросли, еще что-то. Вот надо всего лишь там 10 раз перед сном почитать. Что вы читаете? Для чего вы читаете? Понимаете? Если каждый такой текст, я не буду вот сейчас брать и какие-то конкретные тексты разбирать, мне очень-очень много текстов накидывали, в личку в том числе, вообще вот сколько я здесь нахожусь, живу, я очень много читала таких текстов, еще 10 лет назад написанных на всяческих форумах, на всяческих сайтах, да, интернет, где реально сидели продавцы душ, и когда я читала вот это вот, просто вот между строк, даже вот не заостряя внимание на каждое слова, у меня волосы на затылке шевелились. Это все процветает очень давно, очень давно. И я реально знаю реальные случаи одержимости после прочтения таких текстов. Поэтому, ребята, забудьте про всякие вот эти вот вычетки а-ля «войди в меня кто-то там», «сделай что-то там со мной», «помоги мне чего-то там», еще прочее. Хотите какой-то такой текст? Хотите там, я не знаю, текст манифеста свободной воли, да? Составьте его сами. Откройте компьютер, там, я не знаю, достаньте листочек, возьмите ручку, и начинайте сами писать.
Я свободная душа, объявляю там себя свободной, тра-та-та, там все подключки, идите от меня, бла-бла-бла, мое сознание чистое и все остальное. Вот как я говорила в первом, да, вот в своем ролике, про то, как заявляется свободная воля. Это все должно идти изнутри, от сердца. Но при этом вы не должны использовать никакие левые кодировки. Поймите, что все левые кодировки – это контракты. Нравится вам это или не нравится. Понимаете, если все было так легко и просто, я бы уже сама давно составила бы такую вот какую-нибудь штуку, значит, написала и всем бы раздавала, и все бы ее читали, и все бы у них было отлично. Но, к сожалению, это не работает. К сожалению, для того, чтобы вот что-то кого-то работало, надо работать над собой, и надо в первую очередь самому излагать. Никто за вас ничего не сделает. Все, что вот это вот пытаются сделать для вас, вот эти вот всякие вычетки, всякие вот эти штуки, это все контракты. Даже если там вроде как не написано ничего такого из ряда вон, вроде как там, ну даже никаким там непонятным силам обращения нет, вроде как там вот я сам по себе, там еще что-то, да, ни к каким там высшим силам, ни к каким там творцам непонятным, ни к каким там еще к кому-то там не обращаюсь, да, ну вот вроде как в этой вычетке. Это не значит, что там нет подводных камней. Это не значит, что их там нет. Это значит, что вы их просто не видите. И это я сейчас не шучу. Потому что для того, чтобы увидеть подводные камни, вот как это ни странно бы прозвучало, но для того, чтобы увидеть подводные камни всего этого, надо отключить подключки. А для того, чтобы подключить подключки, никакая вычетка вам не поможет. Потому что если вы начнете читать вычетки, вы опять же будете подписывать очередной контракт. А потом вам после этих вычеток еще придется отключать какие-то подключки, которые благодаря этой вычетке к вам прицепились. И почему вот реально у людей, которые жили себе припеваючи, просто вот в 3D прекрасном мире, не лезли ни в какие духовные практики, не читали никакие вот очистки рода, там какие-то наговоры, какие-то там еще чего-то, понимаете, там никакие там эти вычетки на здоровье, на финансы, там на удачу, там на еще что-то там. Почему у них проще и легче все вот это вот отрывается, все вот эти вот подключки, всякая вот эта шушера отваливается, чем у тех, кто вот в это вот во все погряз. Да потому что они не читали вот этого ничего. И самое, что страшное и, наверное, вот ужасное в этом во всем, что и, к сожалению, и молитвы, все вот эти вот, все вот это вот, все туда же, в ту же купу. Потому что там вы тоже. Почему я болею? Вот вопросы мне люди. Вот я болею, вот у меня вот это, вот у меня вот то. А потому что не надо вот это вот все делать. Когда человек сам за себя несет ответственность, душа рождается, у нее все по принципу свободной воли. Она сама несет за себя ответственность. Каждая душа, когда она воплощается, когда она приходит сюда, она несет за себя ответственность, за свою жизнь, за свою реальность, то, что с ней будет, за ее здоровье, за ее тело, за все. Она несет свою ответственность определенную. Все полностью зависит только от нее. И вот эта душа, когда она начинает жить здесь, она начинает раздавать свое здоровье кому-то там на управление, да, какому-то эгрегору, каким-то там силам непонятным. И вся эта система выстроена так, для того, чтобы, по сути, душа переложила ответственность себя на кого-то. За свое здоровье, за свою жизнь, за свою реальность. Как вы хотите, чтобы в вашей реальности что-то изменилось в лучшую сторону? Как вы хотите, чтобы ваше здоровье к вам вернулось? Надо потому что забрать обратно ответственность за свое здоровье, за свою реальность, за свою судьбу, за все. Вы раздали это в свое время всем. И даже если вам кажется, что вы там, допустим, я там вот не читал никаких молитв, вычеток, ничего, но вот у меня все равно вот так вот. Ну, смотрите, вы, когда говорите
что кто-то там, чего-то там, судьба какая-то есть, которая над вами, да, кто-то там за вас все решает, кто-то там за вас все думает, все это. То есть насколько вы считаете себя и чувствуете себя полностью хозяином своей жизни, всего, что вас окружает, в том числе это не то, что, знаете, хозяин жизни, да, нет, это хозяин собственной реальности, что все в вашей реальности, все, что с вами происходит, происходит по вашему желанию, по вашему хотению. Что я вот хочу вот так, и у меня вот так получается. Я хочу прожить вот такую жизнь, и вот такая жизнь у меня начинает выстраиваться. Что все в моей жизни строится так, как хочу именно я. Вот у кого так, значит, у того есть контроль над реальностью. А если в вашей реальности, в вашей жизни происходят какие-то инциденты, которые выбиваются из общей картины того, чего вы хотите именно, да, и вообще ломают вам планы, ломает вам вообще вот все, что, да, вот происходит, значит, что-то не так, кто-то вмешивается. А если кто-то вмешивается в вашу реальность, да, в ваше здоровье, во все, вот, что с вами происходит, если кто-то вмешивается, значит, вы кому-то передали возможность вмешаться. Кому-то дали возможность шерудить в вашей реальности, шерудить с вашим здоровьем, с вашими финансами и прочим. Потому что если у вас что-то кого-то идет не так, значит, кто-то управляет этим за вас. Нравится вам это или нет. А если вы говорите, что от меня ничего не зависит, это вот кто-то там, вот какие-то там силы чего-то там делают, ну так вы сами отвечаете на свой вопрос, да, кто и чего за вас делает. А всем вот этим силам, которые здесь находятся и которые всю эту систему создали, они хотят, чтобы у вас все было плохо. У них одна задача, чтобы вы выделяли негативные эмоции, чтобы с вас качать гавах. Значит, у вас все будет плохо с финансами, со здоровьем, и вообще в вашей реальности все будет идти с ног на голову, но не так, как вы хотите. И вы будете, как этот вот атлант, тащить этот камень наверх. И будете дальше читать вот эти вот вычетки там непонятные, читать какие-то молитвы, читать какие-то это, ждать, когда кто-то там за вас что-то сделает. Хотя по закону свободной воли, по закону вообще воплощения самой души, все зависит только от вас. Только вы все делаете вокруг, только вы творите полностью свою реальность, все вокруг вас. То есть никто за вас ничего не сделает. Вы только можете передать кому-то там, который будет все делать так, как ему надо. То есть вы вот, ну, допустим, передаете управление своим здоровьем рептильному эгрегору, да? То есть вы как? Вы хотите быть здоровым, а рептильный эгрегор, он не хочет, чтобы вы были здоровым. Но когда вы передаете ему управление, да, вот своим здоровьем, что он должен делать? То есть он будет делать так, как надо ему, правильно, а не так, как надо вам. Почему он должен делать так, как надо вам? Он будет делать так, как надо ему. А ему надо, чтобы вы были нездоровые. Потому что они систему такую создавали, чтобы все болели. У нас изначально тела не болели. Они создали вот это вот все вокруг. А болезни это вообще отдельная штука. Это программы, которые сам человек и прорабатывает. И это страшное дело на самом деле. Я вот не знаю, насколько вообще вы поймете то, о чем я пытаюсь сказать. Потому что, знаете, тут такие вещи вот банальные, казалось бы, но сложные одновременно. Потому что все в нашей голове, в том числе. Все в нашей голове. Все, что мы вот проецируем, все вот это и сбывается. Передача вот управления собой, своей судьбой, своей реальностью, вот это вот все. Когда люди вот реально, они там пытаются чего-то, кого-то, вот муха, которая, я уже не раз ее приводил в пример, муха, которая пытается из этого кокона выбраться, барахтается, ее еще сильнее вот упеленовывают. Так это когда вы начинаете с системой бороться системными методами. Кто создал эту систему? Кто писал вот эти все контракты? Кто вот это все делал? Вы думаете, они вот просто, ага, не ищите волшебных таблеток. Вот что главное я хочу вам сказать. Не ищите волшебных таблеток. Там, где есть волшебная таблетка, там контракт. Потому что волшебной таблетки нет.
А там, где есть волшебная вычетка, волшебная молитва, волшебная еще чего-то, все, значит, там контракт. Волшебной таблетки не бывает. А волшебная таблетка может в лучшем случае выкачать энергию и привести к новой подключке, в худшем случае довести до одержимости. К сожалению. Но это правда. Горькая правда. И насчет вот, опять же, здоровья и свободы воли. Еще раз скажу вот насчет программы, опять же, по здоровью, по финансам то же самое, да. Как бы вот насчет финансов, коротко вообще, кому что. Деньги – это не цель. Деньги – это средство. Цель должна быть другая. Деньги – это гвозди. Хотеть надо дом. Это вот принцип, да, намерение, опять же. Хотеть надо не деньги, хотеть надо финансовое положение, определенное финансовое состояние. Разные вещи. Те, кто хотят деньги, у них никогда не будет много денег. Потому что деньги у них всегда есть. Тот, кто хочет денег, 20 рублей в вашем кармане – это уже деньги. Если вы хотите деньги, у вас их никогда не будет. Хотите цель, хотите либо определенное финансовое состояние, в котором вы хотите пребывать постоянно. Это значит, я хочу одеваться вот в таких магазинах, я хочу кушать вот такие продукты, я хочу иметь вот такое вот финансовое положение всегда, да. А не так, что я хочу зарабатывать 100 тысяч в месяц, там, или миллион в месяц, или еще как-то. Так не работает. Либо вы должны хотеть дом, а гвозди к вам придут для строительства. Все в голове. По здоровью то же самое. Я сказала, когда одному человеку, одной девочке, я ей сказала, ты знаешь, а можно вообще не болеть. Ну, вот касательно ОРВИ, да, вот этой вот всей сезонной простуды. Нам же это все навязывают. Это кажется, что это все. А вы это все в голове прорабатываете. Вот посмотрите, как вы вообще вот задумываетесь о том, что вы прорабатываете в своей голове постоянно касательно тех же самых ОРВИ и все. Вы смотрите телевизор, и там говорят, все, сейчас начинается сезон ОРВИ и простуд. И вы себя на что уже настраиваете? Все, сейчас начнем все болеть. Сейчас у меня дети заболят, сейчас я сам заболею. Ой, там Маша чихнула, все, я заболею. Что вы проецируете в своей реальности? Что вы проецируете в своей голове? Вы проецируете программу, по которой вы начнете скоро болеть. По которой Маша чихнула, я тоже сейчас начну болеть. Все наоборот должно быть. Пока вы прорабатываете эти программы, пока вы работаете по этим программам, они будут работать. Пока вы будете считать, что вот это вот может срабатывать с вами, оно будет срабатывать. Но я вам говорю, вот, когда я сказала одной девочке, что, а ты знаешь, можно не болеть. Вообще никогда. Она говорит, что правда? Я говорю, да. Можно не болеть вот этой простудой, вот вообще ничем. Она говорит, ну здорово, и перестала болеть. Когда она поняла, что это все программа в ее голове. Что можно не болеть этим. Болеть вот этой вот штукой выбираете вы. Неосознанно выбираете. Это все на автомате. Мы здесь уже как собаки Павлова. Нас ко всему приучили. И мы уже на автомате это все прорабатываем. Понимаете? На автомате прорабатываем болезни, на автомате прорабатываем плохое финансовое положение, на автомате прорабатываем много чего еще. На автомате соглашаемся со всеми, потому что со всем вот этим вот, тем, что нам навязывают, со всеми контрактами, со всей вот этой шушерой, потому что нас так приучили. Нам с самого детства говорят, вот это правильно, вот это правильно, вот это правильно. Болеть это правильно, все должны болеть. Как же раньше-то по 10 детей вырастало в семьях, рожали и все выживали, антибиотиков никаких не было. А сейчас они без этих антибиотиков даже родиться-то не могут. Это полноценно, можно сказать, экология, можно еще что-то сказать, знаете. Но я тоже там в свое время орала, что у меня спина болит, потому что я сидячий образ жизни веду, еще какие-то там физические искала проявления, да, неправильные того, что у меня тут воздух плохой, еще что-то плохое, да. Это как балерина, которая все вечно мешает. А по факту оказывается, что нет. Дело вовсе было не в этом. Дело не в плохой экологии, еще что-то. Это и дает свои плоды тоже. Да, это тоже дополнительная травля нашего организма.
Но это не первоочередное. Первоочередное все в голове. Мы болеем, потому что прорабатываем эти программы, потому что нас приучили к этому, как собак Павлова. Потому что вы телевизор включаете, а у вас там уже скоро весна, сезон ОРВИ, надо срочно купить таблетки. Скоро весна, там срочно все кашляют, там дети кашляют, значит, в нос этот надо капать, а то он никогда не пройдет, это сопли. Ты что? И все вот это крутится, крутится, крутится. Крутится на фоне, понимаете? И вы даже вот сами не понимаете. Эффект 25-го кадра на фоне. Все ваше подсознание записывает. И вы это все потом прорабатываете, как будто это все само собой разумеющееся. Как будто все эти болезни, это все само собой разумеющееся. И вы потом сразу не успел там кто-то чихнуть, да просто ему пылинка в нос попала. Он чихнул, а вы такие, все, я заболею, и завтра все с ОРВИ слегли. Ребята, вот я хочу, чтобы вы поняли. Начали, конечно, за одно, закончили другим. Но я хочу, чтобы вы поняли, что нельзя передавать право на свое здоровье, на свою реальность, на свою волю, да, на свою энергетическую составляющую. Ни в коем случае нельзя говорить, что кто-то там может чего-то там к вашим энерготелам подключаться и что-то с ними делать. Это категорически нельзя делать. Вы должны четко осознать, если вы действительно хотите избавиться от подключек, если вы действительно хотите наконец-то стать хозяином собственной реальности, собственного тела и собственных энергетических тел в том числе, и здесь вот стать творцом, полноценным, полноправным и перестать быть рабом, вырваться из этой рабской системы, вам надо в первую очередь понять, что вы должны взять ответственность за свою жизнь на себя. Вы должны взять ответственность за свою реальность, за свое здоровье, за все, что происходит с вами и будет происходить, за все свое воплощение, за все абсолютно на себя. Это не значит, что вы за все должны себя обвинять. Нет, но вы говорите, отныне я решаю, что со мной будет, как со мной будет и почему со мной будет. И никакие программы, ничего этого не будут решать. Никакие подключки, ничего. Все, отрывайте это все. Не надо передавать им это. Тем более передавать им управление через свою кровь к своему роду, к своим детям, к своим там еще кому-то родственникам. Это же вообще, вот вы просто задумайтесь, что вы делаете. Вы потом за это все понесете. Ответственность после развоплощения. И это будет ответственность не в хорошем смысле того слова. Они через вас это все делают, вы на это все подписываетесь. Они, я что, я тут ни при чем. Я ничего не делала, я просто вот ему предложила, он сам пошел банк ограбил. Вот так это у них все выглядит, вот так они вам эти контракты подпихивают. Я ничего, он сам согласился, он сам все сделал. А я что? Я ничего. У них это все на вот таком принципе строится, они всю карму на вас скидывают. Все они на вас скидывают потом. Когда вот это вот все раскручивается, выясняется, вся карма, вот все, что они вот это делают, через вас, вашими руками, с вашими телами, еще что-то. Они скидывают всю ответственность. Договор оферты читайте мелким шрифтом называется. Всю ответственность несет сама воплощенная душа. Они ни за что ответственности не несут. Ой, тема тяжелая на самом деле. В том плане, что для понимания, наверное, да, тема тяжелая. Но, тем не менее, нужная. Для осознания. И я не знаю, как у вас получится за один раз вот эту информацию переварить, как-то вот осознать, да, понять. Не получится, 2 раза послушайте, 3 раза послушайте, потому что что-то у меня как-то в кашу все получилось, ну я думаю, может быть, да. Но я когда начинаю говорить, у меня как поток какой-то начинается, я вот начинаю, говорю, вот. Но я думаю, что правильно все, диалог выстраивается, потому что это все идет от души. И тема нашего согласия, да, на что-либо, она еще глубже. Потому что мы соглашаемся везде, совсем в мелочах вообще во всем. Вот это
системное мышление. И системное мышление в плане стереотипов. Стереотипное системное мышление. Когда мы думаем, надо думать вот так, потому что все так думают. Все думают, что болеть это нормально, значит это нормально. Я думаю, что это ненормально, но мы болеем, потому что вирусы. А не потому, что я программу прорабатываю в своей голове каждый раз, когда вот кто-то рядом со мной чихнул. Просто позамечайте за собой. Я вот сейчас смотрю, вот даже мои родственники, да, вот очень многие знакомые, я смотрю, как они эти программы прорабатывают. У меня волосы на затылке шевелятся. А раньше я бы вообще не задумывалась ни о чем, потому что я так же, как и они, раньше прорабатывала это все. Ребенок чихнул, он просто с улицы пришел, соринка в нос попала или что, он просто чихнул. Все, ты заболеешь, все, у тебя капец, все, вот завтра 100% ты заболеешь. И сидят втроем, долбят этого бедного ребенка. Он кричит, я не заболею, у меня все будет хорошо. Нет, все, хана тебе. Прорабатывают в нем эту программу, пропихивают ему прям в глотку ее. Согласись, ребенок, что ты завтра заболеешь. И это вот не только в этом. Вот подумайте сами. Вот вы, мой ребенок сейчас пойдет в садик, да, все, он обязательно начнет болеть. Потому что все дети идут в садик, и они обязательно болеют. И мой, значит, будет болеть. И я вообще из больничных не буду вылазить. И будет он неделю через неделю сидеть, и вообще он у меня болезненный, и все такое. Что вы прорабатываете в своей голове? Что вы, какую реальность вы выстраиваете? Что вы делаете? Просто обернитесь и посмотрите на это все со стороны. На свое поведение, попробуйте отследить свои мысли. Когда я говорю, отслеживайте свои мысли, смотрите, что вам в голову вообще лезет. И гоните все это прочь. Гоните все это прочь, все вот эти мысли. Все делается вашими руками, вашими мозгами. Вам эти мысли подкидывают. Вам говорят, прорабатывай эту программу, прорабатывай. Болей, заражай. А то, что вы вот, допустим, я там всех позаражаю, да, допустим, вы тоже прорабатываете программу. На этих людей еще накидываете. А вы думаете, что вы не можете вмешаться в чужую реальность? Здесь же все очень тесно взаимосвязано. Поэтому, ребята, все очень и очень непросто. И когда вы, вот, допустим, там, я вот не думаю, мой ребенок там заболевает, ну, значит, вы не являетесь хозяином своей реальности. Значит, вы передали управление своей реальностью кому-то. И здоровье свое, и еще и ребенка. То есть вы считаете, что кто-то там влияет на... Ну, то есть не вы, да, а кто-то там за это ответственность несет. И он будет нести, он будет и вашим здоровьем, и ваших детей распоряжаться там, и всеми остальными. Потому что вы, как родитель, вы несете ответственность за своего ребенка до определенного возраста. Энергетическую в том числе. И программы все, я говорила, в детей внедряют родители в первую очередь. Родители и окружающее пространство. То есть другие окружающие люди. Бабушки, дедушки, воспитатели в детском саду, неважно кто. Но в первую очередь родители, те, кто воспитывают, внедряют вот эти вот программы. И хорошее, конечно же, ребенку, да, как бы, ну и, к сожалению, негативное. Это не значит, что мы плохие, все вот родители, все у нас, мы такие сякие, вот детям вот так вот втюхиваем. Нет, это значит, что нас так приучили. Мы сами неплохо прорабатываем это все. Система так выстроена. К сожалению. И если, ребята, если мы реально хотим повернуть здесь все с ног на голову, перевернуть эту систему, да, сломать ее, мы должны каждый начать с себя. Каждый начать с себя, со своих мыслей, с своей головы. Не прорабатывать в первую очередь вот эту вот системные вот эти программы. Мало сломать ее физически. Потому что пока вы не сломаете каждую систему в своей голове, она будет работать. В системе вот самое вот любого механизма. Один винтик сломается, вылетит, второй винтик вылетит, третий винтик вылетит. Все сломается.
А если вы уберете одну марионетку, вторую, третью, четвертую, на ее место просто новые встанут и все. Медийные лица останут. Надо, чтобы винтики в механизме ломались. А винтики это мы с вами. Потому что на нас все это держится. Мы эти самые атланты, которые держат вот эту вот всю пирамиду. Весь этот карточный домик, весь он держится на нас. И пока мы, каждый в своей голове вот это вот не сломаем, оно будет дальше существовать. Поэтому, ребята, я надеюсь, вы меня услышали, да, что такое передача управления своим телом, своим здоровьем, финансовым положением, реальностью в целом, ситуациям, которые в жизни происходят, да. Нас приучили, что мы должны кому-то там обращаться, кому-то там чего-то там просить у кого-то там чего-то выпрашивать, неважно у кого, да. Кто-то там чего-то там за нас должен делать, а мы сами ничего не должны. А на самом деле все наоборот. Специально подмена понятий, тут все подмена понятий. Не должны вы ни у кого ничего выпрашивать, вы сами должны все выстраивать. Вы сами в своей песочнице должны строить замок из песка, а не просить, чтобы кто-то пришел и его построил. Потому что ему это не интересно. Он придет и развалит еще в вашей песочнице все. Но вы только запустите козла в огород, вы запустите только его в свою песочницу. И вот знаете, сколько живу, очень много тоже людей ко мне обращалось еще до того, как меня, сейчас мне, понятное дело, очень много пишет. Еще до того меня люди находили, да, и 5 лет назад, и 10 лет назад. И всегда, каждый раз, когда мне обращались люди, я понимала на интуитивном уровне, да, то есть они мне говорили: помоги мне, пожалуйста, вот у меня вот такая ситуация, я не знаю, что мне делать. Вот у меня вот такая ситуация, помоги мне, сделай что-нибудь. И, понимаете, я всегда чувствовала на уровне подсознания даже, да, чувствовала, что ни за кого ничего нельзя делать. Каждый человек должен делать все сам. Я могу направить, я могу показать, я могу сказать как, но что-то за него делать я не могу, нельзя. Я могу за ребенка сделать поделку, но он же не научится сам ножницами вырезать. Я могу сделать ее красиво, все, ладно, но он сам не познает опыт вот этот. Он не склеит сам вот этот вот красивый цветочек, да, что-то вот он не сделает. Тогда какой смысл? Опыт-то он не получит. Тут то же самое. А в любом моменте, то есть в первую очередь, человек должен сам что-то сделать, сам попытаться, сам сделать, взять ответственность на себя, попытаться что-то. Никто за него ничего делать не должен. Это даже, это, понимаете, не потому, что кому-то лень или кто-то не может или еще что-то, а потому что это принцип свободы воли, потому что это принцип вообще, это правило, определенное правило. Нельзя ни за кого ничего делать. Просто так. И только если у человека действительно какие-то моменты, что вот ты чувствуешь на уровне подсознания, что да, ты можешь сейчас вот ему помочь, потому что сам он вот это вот конкретно сделать не сможет, тогда только можно вмешаться, да, и сделать, и то с согласия души. Потому что без согласия что-то делать нельзя. И тут то же самое, и светлые силы тоже, они не будут ничего за вас делать, волшебной таблетки. Нету такого, что вы сядете на диван, будете сидеть, ничего не делать, и бах, и все подключки вам отключат, и все-то у вас будет хорошо, и там мана небесная свалится, и здоровье свалится, и все. А вы при этом ничего не осознали, вы ничего не сделали, вы не склеили сами цветочек, вы не вырезали ничего ножницами, вы даже не подумали в эту сторону, и вы ничего не поняли. Вот что самое главное. И вы дальше продолжаете прорабатывать программы там, всяких болезней. И вы дальше продолжаете прорабатывать программы хренового финансового состояния. И вы дальше продолжаете передавать свое управление кому-то там. И дальше эти все подключки на вас цепляются. Смысл какой? Какой смысл? Самое главное – это осознать в голове. А если вам кто-то предлагает сесть на кресло, и сейчас у вас волшебным образом все отключится, при этом вам не надо шевелить ни одним, ни вторым пальцем, значит, что-то там не так. Аллилуйя, встречайте новый провод, либо одержимость. На выбор. Второе реже, но бывает.
Пожалуйста. Если кто-то говорит, что можно сесть, прочитать волшебную какую-то там, значит, штуку, ничего при этом не делать, над собой не работать, мысли свои там не надо ничего, это живите, как жили дальше в этой системе. Все правильно думаете, прорабатывайте дальше болезни, прорабатывайте дальше все. Не учитесь на своих ошибках, не возвращайтесь, не смотрите, где там какие грабли, где вы свернули налево, а не направо. Не смотрите вообще ни на что, вот сейчас волшебную какую-то там штуку прочитаете, и все от вас отвалится. Вопрос, кто это делает и для чего это делает? Что это за контракт? И на что вы подписываетесь? Потому что там все между строк будет. И вы даже сами не поймете, кому вы душу продали. Серьезно, ребята. Это не шутка. Вообще ни разу не шутка. Что-то я уже опять много наговорила, очень много наговорила. И я надеюсь, вы поняли. То есть сам принцип того, что никто ни за кого ничего делать не должен. Это неправильно. Когда вы садитесь делать с ребенком аппликацию, вы можете ему вырезать кружочки, вы ему можете там дать листочек, там подготовить, да, все, куда он там должен наклеить, зачем, ножницы, там ему все дать. Но клеить ее он должен сам. Вы можете дать ему готовые уже, вот, тебе только наклеить осталось. Но клеить он должен сам. Тут то же самое. И тут работа над собой. Работа над собой. Вы очень много всего прорабатываете, сами того не осознавая. Очень много программ. И я надеюсь, вы поняли, особенно вот этот посыл был направлен людям, которые говорят, говорили, что я вот объявил свою волю, я объявил себя свободным, я сказал, отвались от меня подключка, а она так и не отваливается. Я не могу понять, вот я просто проговорил, отвались подключка, она не отваливается. Ребята, тут в первую очередь не только вопрос в том, чтобы сказать, отвались подключка. Оно так не работает. Работает то, когда мы начинаем отсоединять вот эти программы, когда мы отсоединяем себя от подключки, когда мы разъединяем это все. И это в первую очередь программы. Здесь я показала программу того, как мы сами губим свое здоровье, да? Как мы прорабатываем одни и те же программы, как собаки Павлова. И вы сами не замечаете, сколько программ вы прорабатываете ежедневно. Я молчу про остальные программы, про программы, которые вам внедряли с пеленок, программы там эгрегоров, программы вот этих вот ложных моментов, которые вы считаете догмой в своей голове, и пока вы с ними соглашаетесь, пока вы их прорабатываете, пока вы искренне верите, что кто-то там на облачке решает, какое у вас будет здоровье, какую жизнь вы проживете, что с вами случится завтра и прочее, вы не избавитесь от этих программ, вы не избавитесь от оков рабства. Потому что вы сами передаете себя, свою волю и прочее этому кому-то там на облачке и говорите: я раб твой, я буду рабом твоим, бери меня полностью. Понимаете? Вы соглашаетесь на это, но при этом вы говорите: нет, ты что, я не раб, я вот свободный, я хочу освободиться. Как вы хотите освободиться, если вот перестаньте вот это рабское мышление, убирайте его из своей головы? Это в первую очередь. И в первую очередь выходите из программ жертвы. Выходите из программ жертвы. Здесь все построено на программе жертвы, добровольной жертвы, добровольном самопожертвовании, потому что каждая душа все делает по принципу свободной воли. И каждая ваша жертва – это жертва добровольная, так или иначе. И вы должны от нее отказаться, если вы хотите реально, чтобы там что-то у вас, какая-то болезнь ушла или еще что-то, да, подумайте, вернитесь в истоки, подумайте, где эту программу вы начали прорабатывать. Где в вас началась вот эта программа жертвы. И где вы ежедневно прорабатываете эту программу. Это касательно всего. Любая жертва, она добровольная. Так или иначе. Что-то происходит плохое в вашей жизни. Думайте, где вы на это согласились. И отменяйте это.
и говорите, что вы не согласны на это. Почему это происходит в вашей жизни? Почему вот это вот случается со мной? Я против этого. Противьтесь. Начинайте от обратного. Не плывите по этому течению, начинайте сопротивляться ему. Станьте камнем, об который он будет разбиваться. И я сказала, что так не будет, и река вообще в другую сторону повернется. Потому что, понимаете, это ваше течение, это ваша жизнь. Берите ответственность за нее. Ой. Уже запись на почти 50 минут, поэтому я думаю, что пора закругляться. Я, в принципе, очень многое сказала, очень многое проговорила. Я надеюсь, что многим станет понятно какие-то моменты, возможно, переосмысления своей реальности, своих мыслей, многого всего произойдут. И самое главное, что, ребята, поймите, что даже если вы начинаете понимать, что вы что очень много всего, да, здесь, и как из этого выпутаться, то есть, что паутина гораздо больше, чем вам казалось, ничего не бойтесь. Если вы осознали уже, да, момент тот, что вами здесь очень хорошо и красиво манипулируют, это первый шаг к освобождению. И тут вопрос только в вашей воле и желании выйти из этого всего, и желании действительно стать свободным. И самому бороться, а не ждать, что кто-то там за вас что-то сделает. Вы должны полностью осознать, что делать что-то, сделать вообще реально, что можете только вы. И только от вас это зависит. Никто, абсолютно никто, никакой волшебный там инопланетянин, никакой волшебный чего-то там высшей силы какие-то, никакой волшебный дух там и прочее, ничего за вас не сделает. А если какой-то такой дух или инопланетянин или еще кто-то обещает вам, что он это за вас сделает, значит, у этого духа инопланетянина красивые рептильные глаза. Поэтому, ребята, понимаете, да, что вы и только вы несете ответственность за себя, и только вы решаете, и только вы можете сделать себя свободным. Это только ваша задача и только ваша воля. Никто за вас свободным сделать не может, потому что вы в первую очередь должны захотеть быть свободным, искренне, от всей души. И вы должны кинуть вызов и бороться с этой системой изнутри. Вы сами должны свои кандалы, вот эти вот, скидывать. Вы сами должны вырвать их. Не кто-то за вас. Сидеть и ждать, пока кто-то за вас чего-то сделает, это тоже программа жертвы. Выходите из этих программ. Потому что я еще раз повторюсь, все в первую очередь в вашей голове. Все негативные программы, все вот эти вот программы, которые вам втюхивают сущности, а по сути каждая программа это контракт, пока вы прорабатываете эту негативную программу, считая ее нормой и догмой, вы не отцепите подключку, вы не отцепитесь от сущности. Пока вы выполняете программу, вы по договору сидите, и вы можете сколько угодно кричать, что я хочу там чего-то там, я хочу стать свободным, я хочу стать счастливым, я хочу еще что-то, и при этом сидите и думаете, у меня все плохо, и прорабатываете этот договор. Вы его фактически не расторгаете, вы свято верите в него и свято исполняете его. Вот что главное, никто за вас в вашей голове мозг вам другой не поставит. Никто не сможет переделать ваши мыслительные процессы. И поэтому я говорю еще раз, это работа над собой, большая работа над собой. Осознание в первую очередь, что и где вы прорабатываете, где вы следуете вот этим вот программам, где вы выполняете эти договора.
Вы сами на это подписываетесь, вы сами же исполняете их. Как бы это печально ни звучало, но осознание, осмысление, и вы должны ловить такие моменты, научиться это делать. Поэтому у вас не получается, потому что вы стараетесь сидеть со старым мировоззрением, со своим остаться, да, и прорабатывать дальше вот эти старые программы системные, но при этом отключиться от подключек. Но так не бывает, потому что подключки, по сути, равно программа. Они взаимосвязаны, потому что когда к вам подключается подключка, вы принимаете ее догмы, вы принимаете контракт определенный на проработку каких-то определенных программ в своей голове, на то, что вы будете прорабатывать там программу там какого-то плохого здоровья, там программу плохого финансового положения, еще чего-то, да, неважно какую, но вы подписываете определенный контракт с ними. И в первую очередь для того, чтобы это все отключить, это не только выражение вашей свободы воли. С этого все начинается, это первый шаг. Но второй шаг – это осмысление, в первую очередь, где и что вы прорабатываете. Какие мысли ежедневно крутятся в вашей голове? Обычные бытовые мысли. Какой каркас своему намерению вы создаете? Поэтому, ребята, осознание вам в первую очередь. Не торопитесь никуда, не ведитесь на системные уловки. Поймите, что вся сила, все, что вам нужно, уже в вас заложено. Каждый из вас невероятно силен. Вы просто об этом не знаете. Будьте сильными, будьте стойкими. Я верю в вас, что у каждого все получится. До скорых встреч!